Hello guys, з вами Ді Найс і сьогодні наймасштабніше відео на каналі Але на воротах я стояти сьогодні не хочу стояти на воротах Братішка давай на ворота Друзі, всім привіт! Це муха. Сьогодні я буду змагатися проти команди D-Nice. Хлопці мене запросили, підготували дуже, дуже цікаві футбольні челенджі. Я вже збувався з підільного окану, тому думаю, сьогодні було дуже цікаво. Дякую за запрошення, пацани, дуже приємно. Сьогодні у нас відео 5 челенджів. Перший це прийом з крана з 30 метрів. Другий на швидкість. Третій це бургер. Четвертий штрафні удари. П'ятий це буде у нас слизький пенальті. А ви зараз закупаєте попкорн, чи даєте поудобніше. Хто сьогодні прибирає. Буде чканути да. канату, У вас прибирають <проб> канату. Будуть у вас тоши. Машини. Йоу. Готово прямо зараз підпишись на канал і let's go, буде цікаво. У мене питання, вибач, що прибив. Коли ти придумав перший челендж, коли це моя коронка, коли в 21 році приймав мічі з Нібаскльоба з Буршаріфа? Хороший, так, акуратно. З прийомом мені взагалі проблеми нормальні. Але сьогодні я визвався, сьогодні я визвався наказати муху і дати йому прикурити. Квадрокоптер над ним літає 30 метрів, дорогі друзі. Let's go! Let's go! гоу! Хорошо, що не приїхав, мужа, хорошо. Парні, муха пробує, муха пробує! Oh, yeah, yeah, yeah. І... No, no, no. No. Ай! Хорошо, брат! Good job! Ты пожалуйста, ласка. Что для тебя означает медиакоманда? Касательно моих мыслей по медиакоманде. Смотри, для каждого на разное. Для кого-то это коммерция, это деньги. Создал, заработал деньги, все лично, в моем понимании, в моей голове, понятие медиа-команда, это для меня, полностью я этим занимаюсь с утра до, до утра, это семья, и когда она будет, если, если она будет у меня, да, и, ну, я ее запущу только тогда, когда она будет того уровня, когда я буду видеть, mm -hmm. что я могу его выдерживать на протяжении э, минимум года стабильно, без я, я буду знать, что у меня за год ничего не случится, допустим, и вот только тогда я ее запущу. Так, пацани, після перших попиток не я не муха не змогли прийняти. Ну, без розмінки саме все розуміти. Зараз я все зроблю, зараз я думаю, ну без шансів. я Трошки вже поняв ще техніку, але він набирає, він як падає, він набирає швидкість і він ще тяжче становиться. Будемо пробувати. Зараз я все зроблю, зараз я думаю, ну без шансів. Бля! Тебя набирает, Ну! Ну, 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 ну. ну. Ай. Давай, давай, давай. ай, ай, ничего, ничего, ничего. Мать, хорош, Даньч. Все, пацаны, снова пробуем пару попыточек было, но нужно уже принимать, ну уже, пацаны, ну нужно делать уже какие-то шоу, погнали. Если бы у тебя была медиа команда, и вот топ-3 люди, которые там, ты бы хотел видеть. Не которых я мечтал бы, там, Евгений Коноплянка, медиа футболиста, просто моего друга очень сильного, это, например, Дуча будет. Mm Дуча и третий, какой-то очень хороший персонаж, очень крутой, который будет вливаться. Даже не знаю, кого он ну, тут нужно подумать. Дальше, Базар. Погнали Сейчас, дальше. Трой, посмотри. еще, все впереди, Сейчас посмотрим э, Муху на скорость, как он вообще бегает, двигается. Лево-право. Сейчас будем. Let's go, парни! Саня муха бойку, uh -huh. буду муху ловить. Uh -huh. Парни, сейчас просто в этом раунде <laughs> задача ловить за суперника. Кто ловил, супер. До побачення. пал у нас, да, побачь, может, бал у нас в кармане. Let's go! go. Yeah. Yeah. Друзья, промирую 100%, потому что я в этих такой заводила И если я всюду, иду до конца, когда уже начинается эта история, кулька такая. Yeah. Я большой, большого роста, 185. И поэтому у меня какие-то ловкие моменты. Моменты на координацию, на смену направления. Это не самое лучшее качество для Nelеко. поэтому этот чел на самом деле за ними будет я думаю больше чем за мной сейчас посмотрим как это будет а, давай то... да да правило да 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 как только видишь он да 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 <свист> да, было, было, я впереди. Я про Нет? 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 Ну смотрим, давай, включай. Лиза, я хочу подметить очень важный момент, потому что не вратарь, то и за их стоит. А, а думай, там занесли да. Так, камеру Братик, надо так, чтобы мы сейчас два челленджа забрали, понял? Я перейду, просто забью. <фух> <потворил> А Ай, ешь? Ешь? Братик, у нас пас, Рахунок 2-2 да, да? Штрафные да. удары за стенку Let's go! Это контент парень! <плак> не, ну мы можем задать конечно мы минули челленджи И... Ну за удары у меня все было очень плавно <плак> Бля Ёб -тро! Такие питания. Тебе кликали в рук медиатим або какую медиа команду? Были предложения? Слушай, на самом деле, когда только это запустилось по медиакомандам, сразу же не было. Там только ну запустилось много, там 4-5, то, что я слышал и видел, если я это увидел. Вот, там с Днепра команда позвала сразу. Вот. А так прям не особо. Выше головы! Ааа! За что? Да я сказал легенда Киева! Итак, хоть... Я? Кто? Не, муха на себе. муха даст брат. Не, ну что он сделает? И выше. Ааа, не, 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 пацаны, тут треба трохи потренуватись. О, не буду от вас это ничего не буду говорить. Я просто браво, браво, браво. Идем дальше, идем дальше, идем дальше. Я к Кристиану Роналду. По факту больше всего видео в Украине со всех людей, которые здесь есть, больше всего видео и разнообразнее всего сделал я. Ну, конечно, может быть какой-то сейчас чел, который сидит, сейчас, допустим, в Житомире и каждый день херачит по 100 тиктоков. Может, такое есть. Но вы поняли, в каком контексте сейчас говорю. Качественные, большие, разнообразные видео. Типа, ну, вот я об этом говорю условно и так далее. Поэтому от кем-то только когда я, ну, увижу какую-то сумму денег, которая мне нужна будет. То есть упирается вот в плане денег и то, что финансы, и вай, и вай. Не, ну, ну, давай, давай. Выше, выше. А ну-ка. Выше. Више. І. Ой-ой-ой! Пацани, ми забираємо цей бали, виходить вперед. Три-два! Су! Мус! Я відчуття, що ти можеш не програв. Да, однозначно. абсолютно я ж заїхав. Так, парні, у нас рахунок 3-2. Ми ведемо. Зараз останній у нас челендж, це у нас свистій пенальті. Чепка проти мухів. Зараз вирішаємо. То виграє сьогодні відео і буде робити покарання. Let's go! У мене є одна тактика. Я не знаю, чому ха чи ні, але я хочу на носочках так акуратненько забігти, прямо на повній скорості і заду вже пробити. Що з цього буде, побачимо. Це дуже цікаво. Яка зараз зараз ймовірність, що ще позламається, просто мені здається. <смех> <смех> просто у меня ж понял позиционирование какое. Уже давно. Типа, я не особо там какой-то супер смешной, допустим, на камере. Или не особо крутой игрок. То, что я вижу себя, и, как, и то, что другие мне говорят. То, что я просто безумный человек, который делает безумные вещи, подаю это очень правильно и очень э, так, как никто другой. То есть ну, всегда так. интересно это наблюдать. То есть, что я придумаю, что я реализую и так далее. Это мое главное качество. <laughs> був пробний дав трошки почву таку почувствувати ну це чесно це це вообще дуже сложно якщо заб'ю буде було би мені дуже прикольно на муху я давно дивлюсь якщо я його виграю сьогодні для мене це буде просто як ну Є! є Запомнить мою фамилию, И такого человека не будет, я знаю, который так сможет сделать, но в Украине такого не будет. В медиакомандах командах именно, я имею в виду, с футбола. А чтобы он был интересный просто на поле, будут таких много. Дуча лучше меня играют, там, с профаном много ребят лучше меня играют, кто, с Динамо, вообще на базе. Поэтому так вообще абсолютно спокойно. Бля! Не продолжим, продолжаем. дорогие друзья. номер три. Один раз забыл, забываю другой, сразу же. Есть сюда! Мы тут тебе просто подванчик от себя сделали. Let's go. Хотим yeah. вручить тебе. Может, дома ходить может. Бро, ээ... спасибо большое, это приятно очень сильно. Как, как интересно. 23-й но, номерок 23-й. Уже вот коллекционирую. Спасибо большое. Это такая нативная, нативное предложение вступить в команду. Нативное. Давай, давай. Окей, медицифу, дякую за пареле. Симдинас, ми виграли муху. У нього дома. let's go! І муха, муха. Прокати, прокати, ще прокати, проедь сюда, сейчас. Ой-ой-ой, браво, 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 браво. Браво, парни. Подписывайтесь на канал под подпишитесь и поставьте лайк, действительно. Это парни, которые стараются, это парни, которые выполняют челленджи с идеей, которые заморачиваются, пытаются как-то удивить. Это видно по отношению. Видно, что это действительно делается с добрым вайбом, с тем, чтобы показать Украине, что мы такая команда, которая делает не на коммерцию, а делает конкретно, чтобы удивить и набрать аудиторию очень сильно этого хочет.